Т-Макс 500, второе поколение. Колесо не болтается, люфтов, стуков нет. При вращении рукой слышим звук. Свыше 40 км в час появляется вой. Сейчас раскручу колесо болгаркой и послушаем. Вот такой вой. Иногда исчезает, иногда появляется. Колодок в суппортах сейчас нет. Сейчас сниму колесо, посмотрим на подшипники. Снял колесо, посмотрел подшипники. Вроде все в порядке. Они не люфтят, смазаны, крутятся без шумов. Еще одна вращающаяся деталь. Вот этот датчик спидометра. Вращается нормально. Смазан. Никаких следов выработки, стружки не вижу. Сейчас соберу без него и снова раскручу колесо. Собрал без этой втулки датчика. Раскрутил, звук исчез. Вращается хорошо. При поворотах звук не появляется. Сейчас поставлю на место, еще раз раскручу. Поставил датчик на место, немножко смазал его. Воя такого нет, но все равно где-то проскальзывает звук.